Маленькое пространство не проблема. Проблема в подходе. Когда пытаются впихнуть больше, когда добавляют декор, чтобы было интереснее, когда экономят на структуре. Запрос клиента был другим. Небольшая спальня, ограниченный бюджет, но ощущение премиум. Мы сделали ставку на вертикаль, на глубину текстуры, на скрытые отражения, на продуманный свет. Ни одного кричащего элемента, и пространство стало выглядеть дороже своей площади. Статус создает не квадратный метр, статус создает архитектура. Если вы хотите, чтобы компактное пространство выглядело масштабно, мы совпадем.